Продолжу. В общем, Ивана Франкивщина была под массовым арт-обстрелом. А, а, Но я про Ивана Франкивщину даже не упоминаю. Там вообще, ну, если в Киеве не решают тему ПВО, в Харькове, в Днепре, то что может там в Ивана Франкивщина быть? Там вообще ничего не нема. Понятно, что все, что летело, все прилетело. Напишут в сводках, что все хорошо что у нас надежда на дроны перехопливача. Да хоть на одном городе покажите, что он працюет. Харьков под обстрелом был, Киев. Дроны перехопливач. Вы не обманете самих себя. Война это всегда про деньги, это дорого. Если кроме машины можно, ну там квадроцикл, мотоцикл, можно ездить хорошо на велосипеде, он уже изобретен то пользуйтесь велосипедом. Сейчас же речь идет о войне, что не время для эксперимента. Вы либо ставите сетку, которая до города глушит эти все дроны и ракеты. И тогда предприниматели понимают, за что они платят налоги. Они платят за то, что в их помещение, в их цех, которые они строили 30 лет в Украине, не прилетит. И он не сгорит за 5 минут. Либо государство разваливается. Я вообще не понимаю поведения. Ну, убрали вы уже этого кабана, он в РНБО пошел. Ну так сами займитесь этими ЗРПК. Я про эти Майданы ЗРПК кричу два года. Вот Себастьянович, он иногда смотрит моего и не даст соврать. Мы с ним записывали почти два года назад. Мэры городов с Кто будет работать и жить в этих городах? Понятно, там выйдут пропагандисты. Там вот Богданов стал пропагандистом, связался с, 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 с Петровым. Все он наверное, так обожает, чтобы у нас упал в настрой, невира в державу. Да тут не дело в невире и в настрое. Но ну, людям на работу некуда будет ходить. Казна элементарно не будет получать деньги. Все. Опять скажу слово за РПК. Россияне вчера выставили, что они запускают шахеды с пикапа в додж. Ну, это иранцы так делали. Разгоняется машина и шахет разлетает. Ну, у нас одна тема, это ЗРПК сетка. <coughs> Пока мы не сделаем эту сетку, городам плевать, им лучше отмыть Бабло сегодня на плитке утром. Развалят пару домов. Ничего страшного. Главное, что я знаю, как мыть Бабло на этой тротуарной плитке. Все, он от этого не отказывается. Он наркоман уже. Это плиточный наркоман. Все. Хоть кричи, хоть не кричи этому э, Филатову. Да защити хотя бы свои эти... Э, ну, это ж Корба, но Филатову пронижит весь город. За, ну, это их синагоги. Защитите хотя бы свои эти гипермаркеты, гиперцентры. Они, видно, уже сложили лапы сделали себе вот такие крипто кошельки и на лыжах на низком старте Зеленский ввел персональные санкции за антиукраинскую пропаганду экс-депутат Наталья Королевская это же это, это пятно у нас есть руководитель федерации футбола Украины который ведет бизнес с этим с Абрамовичем Чему я его называю? Андрей Шевченко. Он как и был пророссийским, так и остался. Ему говорят, скажи, что Россия агрессор. Он, бе, бе, бе". Ну, в Украину он не приезжает, такой глава федерации. Шарится, вот он а сидел только что на матче Усика. Ну, а Усик, он еще не совсем выздоровел, он чуть Ануфриам больной. Но это ремиссия, это длительный процесс. Он же вышел в футболке, Ануфри ему передал. Спаси и сохрани. Ануфри в Черновцах там живет. Там же очень большая громада в Черновцах вот этих староверов, их туда выселили, когда немцев выгнали с тех земель. Да, Наталья Королевская, они тут вот с Чмоней ходили вот вдвоем. Украина будущего, верим в нее. Ну, балда номер семь. Потом российский оппозиционер, в кавычках, Юлия Латынина. А помните, как Латынина сотрудничал с администрацией президента Селенского? Это же Подоляк, который бегал по пенькам с этим, с Януковичем. Это была его подруга Подоляка. Юрия, Юлия Ватынина. ага. Так. Блогер Андрей Серебрянский. Я этого не знаю. Я знал футболиста Серебрянский в Динамо Киевера. А Андрей Луганский, господи. Ни разу не слушал, не знаю, что он там говорит. И мой любимчик, бывший депутат Геннадий Балашов. Я забыл, как его по... Геннадий Викторович, по-моему, да. Он же говорит, что он потомок немецких этих баронов. Я давно его не слушал, не знаю, может сегодня послушаю. Так. Ну такие санкции, он бачит, что его. Я загрузил сейчас в лох ой, этот канал. Арестович с хомяком тручку. Хомячат. Отхомячил это ж на блатном ну, у нас в пролетарских районах, это э, типа ты подлезал в жопу, либо отсосал, либо нахомячил это наел будку себе. Ну, слово, вот кто не знает, видите, никогда вот этот травин не выучит укра Ой, русский язык так емко, как мы его знаем.